Добрый день, уважаемые дамы и господа, я рад приветствовать вас на канале Печи Камины. Зовут меня Александр, и как всегда продолжаю вас знакомить с отопительным и печным оборудованием. Но сегодня речь пойдет не о тепловом оборудовании, а о термоизоляционном. И мы подготовили для вас большой тест термозащит. Друзья, в условиях нашего сегодняшнего сложившегося рынка все чаще приходит на ум импортозамещение. И сегодня я хочу показать вам отечественные материалы, которые, надеюсь, по своим термоизоляционным свойствам не уступят своим европейским аналогам. Друзья, в нашем сегодняшнем тесте будут участвовать отечественные термозащиты, представленные Сухоложским огнеупорным заводом, соответственно, из города Сухой Лог. Первый изоляционный материал, который хочу вам показать, это плита КАВУ. Она 20 мм толщиной. Этот лист идет 1,20 м на метр. И изоляционный материал повышенной термозащиты. Также в нашем тесте сегодня примет участие аналогичная плита, но толщиной уже в 30 мм. Будет участник еще один российский силикат кальция, термоизоляционный материал, но чаще всего его можно встретить во всех магазинах, либо он импортный, либо российский. В данном случае российский будем тестировать. Я когда-то уже его тестил на первых тестах изоляционных материалов. И будет использован бельгийский изоляционный материал Промасил. Он вот такой вот беленький весь с виду, но затестим его, потому что его тоже очень часто используют для изоляционных коробов. Как вы уже поняли, сегодня мы будем использовать в наших целях горелку, которую будем в течение 5 минут нагревать каждый из образцов и пирометром замерять температуру на тыльной стенке от пламени. В общем, все это вы сейчас посмотрите. Мне не терпится посмотреть, какие же результаты покажут российские производители. Так что погнали жечь. Так, ребят, сейчас включим секундомер и запускаем нашу горелку. Немножечко я устаканю вот в таком формате. И погнали. Пошло время у нас. Напомню, 5 минут. И посмотрим результат пирометром. Пока что такое темное пятнышко образовалось у нас. Будем следить. Так, ребята, минута прошла, и вот в районе пламени у нас 500, ну почти 750 даже показывает градусов. Это максимальная температура, которая здесь сейчас воздействует на нашу плиту. С обратной стороны пока что температурных каких-то изменений не наблюдается. Но будем следить, время идет. Посмотрим на нагрев. 1,5 минуты. Пока 26, даже 23 градуса здесь. Почти 4 минуты прошло. Хочу обратить ваше внимание на нагрев нашей плиты. Никак я точку максимально не поймаю, но вот почти 930 градусов показывает на пирометре максималку там. Это приличнейшая температура для плит такого формата. Очень сильно разогрелась плита. С этой стороны, на тыльной стороне по-прежнему начала повышаться температура. 37, 42, приблизительно. По ощущениям самую горячую точку найду. Вот тут вот она. Да, вот именно здесь. 47, 59 градусов. И осталось буквально прям несколько секунд. И уже можно будет финишировать и говорить о какой-то температуре. Буквально 15 секунд осталось у нас. 4, 3, 2, 1.
Вот даже у меня где-то под 60 градусов ловил, но максималку, которую показывает пирометр, это 69 градусов, где-то которую он здесь поймал у нас. Вот, где-то местами, наверное, есть такая температура. Ну вот тест для плиты Каавул 20 миллиметров закончен. Вот, по большому счету этот тест плита прошла. Она снизила температуру с 950 градусов до там 60. Это очень хороший показатель для плиты такого формата. Следующий образец — это плита Каавул, только уже 30 миллиметров толщиной. Итак, Каавул 30 миллиметров толщиной. Поставлю горелочку. Запустили таймер, опять же 5 минут. Сейчас посмотрим по динамике нагрева. Так, друзья мои, прошло у нас 3 минутки с момента работы. Сейчас посмотрим температурку. Так, ну пока что 29 градусов. Это максимальная температура, которая у нас здесь в области нагрева есть. Будем продолжать нагревать. Так, финишируем. Осталось у нас 5 секунд. И делаем замеры. Так, но я думаю, что вам видно, друзья мои, что 29 градусов это предельная температура, которая появилась у нас на нашей плите. Я вот так вот даже повожу точками. 29 градусов. Практически в 2 раза ниже у нас за тот же промежуток времени температура, чем на 200-миллиметровой, на 20-миллиметровой плите. Это очень хороший показатель. Давайте смотреть дальше. Так, друзья мои, следующий образец для испытаний — это российский силикат кальция 30-миллиметровый. Посмотрим, какие показатели он нам даст. И вот пошло дело. Сейчас будем смотреть, насколько он прогреется. Пока идет наш тест, хочу рассказать вам, что такие плиты чаще всего используются для организации проходок через потолок в фальш-коробах, печей каминов и других возможных изоляционных материалов. В частности, очень широкое применение в срубовых банях, потому что материал отличный, сильно не нагревается. Давайте посмотрим. Вот по динамике нагрева. Не сильно так пока разогрелось, но это временно. Ребят, вот заметил очень интересный процесс, когда пирометром сейчас здесь вот замеряю, и хочу ваше внимание обратить на то, что поверхность, вот та, на которой замеряем, куда бьет пламя, она нагревается гораздо меньше, чем у российского материала Каавула. То есть там мы видели с вами и до 900 градусов нагрев. Здесь тоже российский силикат кальция, но нагрев вот этот вот гораздо меньше идет. Не знаю пока почему, но узнаем. Ребят, осталось буквально там, каких-то 5 секунд. И давайте померяем все-таки сейчас температуру на плите. Так, вот 44, 41 градус пока что у меня ловит пирометр. Это максимальная температура, до которой разогрелся отечественный силикат кальция за 5 минут. Так, и крайний у нас будет испытуемый импортный образец.
бельгийская плита, Промасил. Посмотрим. Посмотрим, какие показатели даст она. Так, почти 3 минутки прошло. Я думаю, есть смысл замерить температурку. Так, пока что самая большая температура это 35 градусов, которую наш пирометр показал. И напомню, это импортная плита Промасил, Бельгия. Осталось 7 секунд, даже чуть меньше, и пришло время зафиналить. Ну, немножко поднялась температура, 39, даже вот в какой-то источник у меня 40 вот показал. Это импортная плита. Ну, в общем-то, выводы можете делать для себя сами. А мы свои выводы сделали и сейчас с вами ими поделимся. Ребят, присяду. Значит, смотрите, такой бонус к нашему тесту. Чаще всего силку, вот такой вот материал, тоже используют везде в термоизоляции. В данном случае у меня материал Керама Бланкет от Сухоложского тоже завода, огнестойких материалов. Вот хочу его попробовать. Толщина 13 миллиметров. Он в бухтах идет. Я оторвал вот кусочек такой для теста. Но чаще самый такой наглядный тест. Я, знаете как, я себя щадить не буду. Я сделаю в один нахлест и вот буду его нагревать. Самый главный показатель это останусь ли я с рукой или без руки, или получу ли я ожог. Но буду нагревать до того момента, пока у меня рука там терпеть сможет. Вы знаете, вот пока что есть такое небольшое потепление некое, но оно не критичное. Вот. И руку я держать вполне могу. Напоминаю, от пламени меня отделяет только 13 миллиметров Керама Бланкета. И нагревается, но вот сейчас температура, позволяющая мне еще руку держать. Ну вот все, пожалуй, больше я не могу. Нагрелась уже с той стороны так приличненько, что мне руку пришлось убрать, но до этого момента меня отделяла только вот эта вот термозащита. То есть она немножко тоже пропускает температуру, но напомню, всего 13 миллиметров. То есть если я, к примеру, сверну этот материал вдвое и буду прогревать, то, соответственно, навряд ли у меня он прогреется до того момента, что мне нужно будет убрать руку. Ну, кому интересно, такой материал используется в потолочно-проходных узлах, на стенках, где изоляцию крепят, ну, много где. То есть, в принципе, вот этот материал, его очень часто используют, и я рекомендую вам его использовать тоже, как хорошую термоизоляцию, тем более ценник у него не космический, он стоит не так дорого, продается погонными метрами. Ну что ж, друзья, наш тест на огнестойкость плит подошел к концу, но в ходе теста, тестируя наши отечественные плиты Сухоложского комбината огнеупорного, обнаружилась одна такая небольшая проблемка. Как только плита на той стороне, где воздействует огонь, разогревается приблизительно где-то в районе 250-300 градусов, начинает появляться неприятный такой запах. И об этом свидетельствует указание на страничке самого завода. То есть вообще на заводской страничке написано, что при температуре свыше 150 градусов появляется дымок и запах. И это горят связующие, но они никак не влияют на теплопроводность нашей плиты. Тем самым, если мы поджигаем горелку нашу, ну и начинаем разогревать, здесь я вот уже в нескольких местах поджег плиту,
И вот как только начинает появляться темное пятно вот такого вот формата, поближе можем показать, подойти. Вот. То есть как только на плите начинает вот такая вот появляться темнота, сейчас померяем пирометром, до скольки мы разогрели нашу плиту, до какой температуры. Ну, вот сейчас будет уже, я думаю, видно, вот темнота появилась. Вот выше 150 градусов. Вот, 200. И вот как только вот и появляется запашок небольшой и дымок, значит, о чем это говорит и о чем это свидетельствует. Но прежде всего такие плиты с выделением вот этого вот запаха неприятного я не рекомендовал бы использовать для коробов, каминов, фальш-коробов, потому что там температура тоже достаточно приличная и может достигать и 300, и 400 градусов. И весь этот неприятный едкий запах, он, естественно, через решетки будет выходить в помещение. Выветривается он достаточно так плохо, потому что после всех наших манипуляций пришлось проветривать магазин и делать это достаточно длительный промежуток по времени. Второй момент, где эти плиты можно использовать? Можно их использовать в потолочно-проходных узлах, где-то на чердачных перекрытиях. Там такой температуры, естественно, не будет, а так как теплопроводность этих плит достаточно низкая, вот, то они там выполнят свою основную задачу. Можно использовать на стенках при проходе дымохода достаточно близко там к деревянной стене, вот на вторых этажах часто используются, и, соответственно, потом на них уже что-то наклеивать. То есть это может быть плитка, может быть там различные другие материалы, которые используются для декора печной зоны. Вот в этих случаях эта плита тоже подойдет. В тех случаях, повторюсь, когда у нас непосредственно температура гораздо больше, здесь на стенку воздействие, чем 300 градусов, я бы не рекомендовал их использовать в помещениях, потому что появится вот такой вот запах. То есть, с одной стороны, плита хорошая, потому что она практически не проводит за себя тепло. С другой стороны, как только начинает гореть связующий на лицевой части, появляется этот запах и дымок неприятный. Вот, поэтому на сегодняшний день, протестировав эти материалы, могу вам сказать, что для печей, каминов, фальш-коробов рекомендую по-прежнему использовать плиты силикат кальция или там импортные какие-нибудь плиты типа Промасила или Скамотека. А для этих же целей фальш-коробов плиты Сухоложского завода КАВУ не подходят, вот, потому что запах это то, с чем может столкнуться любой, в том числе и заказчик. А терять лицо компании и пользуясь вроде бы хорошими материалами, но которые дают запах, не совсем корректно. Их можно использовать в других местах, где их применение будет, так скажем, востребовано и не будет сопровождаться выделением каких-то химических веществ. Ну что ж, друзья, наш тест подошел к концу. Если вам было интересно видео, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал и ждите новые интересные видео. Что касается термоизоляционных материалов, их вы можете заказать у нас в магазине. Ссылочки я оставлю в шапке профиля. Пишите комментарии, оставляйте свои отзывы. Мы с удовольствием ответим на каждый из них. Всем пока, с вами был Александр.